дурак, я ее потерял. Она была мне опорой. Замирая, ее целовал, каждый раз влюбляясь по новой. Я ее безумно любил, обожал ее ласковый голос, только редко я ей говорил, что люблю ее. Чертова гордость. Я с ней сросся душой навсегда. И привык к ней, не думал, что может вдруг остынут однажды глаза, и чужим станет шелк ее кожи. Не дарил ей цветов, даже слов о любви и о том, что красиво. А ведь только она средь миров для меня была необходима. Ей же хотелось просто тепла и внимания чуточку, может, чтобы хоть отвечал иногда на «люблю», «я люблю тебя тоже». И чтоб носил я ее на руках и к ногам ее мир положил, чтоб любил ее не на словах, по поступкам, чтоб тоже любил. А я думал, куда она денется? И не верил, что разлюбит меня. А теперь напрасно надеется. Она ушла. Ушла навсегда. Я ее ведь любил очень сильно. Других не смогу любить так. В жизни нет хэппи-энда, как в фильмах.